Так, момент истины. Небо прям затягивает свинцовыми тучами. В общем, дал бате погонять балансир. В конечном итоге ничего хорошего из этого не вышло. Друзья, всем привет! С вами Евгений. 2 января. Снова иду на Дон, снова иду на лодочный. Но сегодня у меня есть с собой балансир. Я вам покажу. Я делал удочку вчера полночи, не успел ролик загрузить, сразу собрался и выехал. Вот, буду пробовать сегодня на балансир. И у нас на шарик будут кое-какие изменения. Мы на поводочек поставим вместо крючка мормышечку. Попробуем так. У нас с собой теперь есть червячок на крупную густеру. Машину оставил наверху, потому что вчера очень тяжело выехал. Людей полно. На вчерашнем месте 1 человек. Все, спускаюсь на воду, разгружаюсь и вернусь к вам. Все, хорош. Сначала будем пробовать ловить на шарик, потом все остальное, если останется время. Халявы с собой сегодня даже не брали. Готовлю лунку. Сначала попробуем все-таки шарик погонять. Люди, видно, кто с утра был, уже потихоньку собираются, расходятся. Мы же только приехали. Рассказываю про новшество. Те, кто давно у меня на канале, знают, что я еще по весне пробовал ловить густеру и менял крючок на вот такую мормышечку. Ну, приблизительно такую. Вот сейчас я сделал то же самое. Я на шарик поставил вместо крючка мормышечку. Поводочек у меня метр тридцать. Сейчас сюда червячка и буду пробовать поймать густеринку покрупнее. Именно на червячка не будет дела, перейду на мотылек. Так, распустились. Тянет шар хорошо очень. Стоим глубоко. Надо как-то стать так, чтобы камеру я против солнца не включал. Чтобы солнышко было в спину. Вот. По удочке, которую собрал для балансира, я вам покажу, когда сяду пить чай. На улице легкий мороз, -2, где-то -3 и ветерок. Ветерок западный, прям не самый лучший. По течению дует в спину. Можно настыть, наверное, достаточно сильно. Ну, мы в любом случае, как только замерзнем, можем сразу домой уехать. Нас ничего не держит. Опа. Ну, традициям не изменяю. Первая поклевка самая крутая. Вот он. Ну, Есть. блин, маловато. И у отца, друзья, есть. И я думал, что снимаю. Оказалось, нет. Ну, есть рыбка. Говорят, сейчас был звонок друга. Говорят, с пляжа. Вот там у нас затон есть. Он называется пенсионерский.
Говорят, народ собирается, уходит, потихоньку расходится. Не знаю, дела толком нет. Здесь людей тоже не густо. Мы приехали, люди уже собирались, уходили. У нас пока так. Оп. Так, надо с этим что-то делать. Второй пойманный бирюк, у меня ничего. Пока ничего. Хоть обратно перевязывай крючок вместо мамушки. Вроде как поклевка есть у человека, не знаю. Будем подглядывать. Так. А, нет, ракушка как у меня. Угу. Не успел отойти, друзья. Тут же поклевка. Я пошел искать другую лунку. Вот, может уже балансир достану, потому что стоять на месте прям холодно. Что могу сказать по костюму? Он продувается. Продувается прям достаточно чувствительно. На улице небольшой минус. Я без теплого белья пододетого и уже настыл. Прямо реально настыл. Неожиданно, конечно. Насколько было тепло в нем вчера, аж жарко. И насколько неуютно и некомфортно сегодня. Сейчас пару лунок очищу. Может, в какой-то из них мне повезет больше. Так, друзья. Так. Момент истины. Оп. Вот оно что. Вот она поклевка какая была. Давила прям круто. Ветер раздувает все сильнее и сильнее. Народ потихонечку собирается, уходит. Дела практически нету. Небо прям затягивает свинцовыми тучами. Надеюсь, что ветер не слышно в камеру. Ну и прям резко температура вниз идет. Так, ну что, друзья, пока на камере не сел аккумулятор, есть время. Я хочу вам показать свою удочку, которую я вчера собрал. Значит, кончик от спиннинга. Он был обломан, я его обрезал. Такую ручку сделал, катушку. Сейчас я достану. У меня здесь есть несколько балансиров. Возьму я, наверное, самый тяжелый. Да, друзья, ситуация повторяется. Легкий морозик, и аккумуляторы очень быстро садятся. Я звук пищания камеры вырежу, чтобы он не резал слух. Но батарея села, и достал новую заряженную батарею, поставил у нее ползаряда. Но пока есть заряд, покажу. Вот такая у меня коробчоночка. Буду я сейчас пробовать на вот такой балансирчик, на самый тяжелый. Тут глубоко. Но сейчас пройду несколько лунок. Попробуем, будем собираться домой. На беленькую дела нет. Вот, поэтому думаю погонять все-таки хищника. И, наверное, если я соберусь завтра в Прияр, надо будет без поводка, друзья, как вы просили. Вот, если я соберусь в Прияр завтра, надо будет искать какие-то теплые, хоть носки шерстяные, наверное, и прятать аккумуляторы от камеры и все камеры туда. У меня две камеры, плюс на телефоне камера неплохая, можно даже сказать, хорошая. Вот, сейчас пойду по лункам, посмотрю, что у меня получится. Я это делать буду в первый раз, я вам скажу честно.
Так. Пошел. Тут глубина хорошая. Оп, встал. Теперь я поднимусь. Оп. Оп. Ну так удобно и в принципе и пружинит очень хорошо. Ладно, друзья, будет результат, обязательно включусь. Давит очень круто. Но пока поднять не может человек. Балансирчик. Надо тяжелее. Тяжелее балансир нужен. Если на этом месте, то да. Я сейчас туда ближе к берегу схожу. Ну, друзья, подняли рыбу. Шарик был зацеплен за лунку. Саму рыбку не видно. В общем, дал бате погонять. Балансир. В конечном итоге ничего хорошего из этого не вышло. Придется, наверное, все-таки высверливаться и вставлять хлыстик вовнутрь. Ну, переделаю, время у меня есть. Бывает и такое, друзья. У меня наконец-то поклевка. Я сильно замерз. Ветер дует уже не прекращаясь. Уже собирались домой. Но нет, у меня есть, это точно, друзья. Есть поклевка, телефон звонит, кому-то не имется. Но я ничего не могу сделать. Есть, иди ко мне. Иди. Так. Отпустился я очень далеко. Так. Вот он, друзья. Вот он, красавец, которого мы хотели на балансир поймать. Вот он вышел. Очень хорошая поклевочка. Вот он, друзья. На мормышку, на червяка, в рот. Все по-честному, все по-спортивному. Вот такой хлопец. Стоило на то. Нет, жутко замерзли. Уже надо собираться ехать домой. Ой. Что, друзья, мы идем домой. Очень намерзлись на ветру. Ветер сильный, холодный, ледяной, западный. В прилове у нас 4 берючка, один маленький судачок. Я скажу честно, судачка забрал. Потому что он околел. Я пока его сфотографировал, хотел отпустить, а он уже все. В общем, выпустить у меня не получилось. Отвезу бабушке на Уху. Пусть ей будет на гостинице. Температура опускается ниже, тянет на мороз. Народ смотался, осталось два человека самых сильных, самых стойких, самых крепких. Мы едем домой греться к горячему чаю. Я сегодня так термосы не достал.
Очень сильно настыли руки. Значит, по костюму, смотрите, вода. Тут забережня. По оттепели. Так вот выходим. Но я думаю, что застынет. Я думаю, что завтрашнему утру замерзнет. Очень холодно. Вот. На завтра планировались поездка в Прияр. Теперь уже не знаю, поеду я или нет. Так, по костюму надо пододевать теплое белье однозначно. Я посмотрел на термометр. Ну, -2, думаю, что там такого. А в конечном итоге нет. -2 с ветром, а сейчас, скорее всего, еще и ниже. Поэтому под костюм надо пододевать что-то точно. Сапоги хорошо. Сапоги, друзья, Чесла. Комфорт в -40. На канале есть ролик, посмотрите обязательно. Батя идет впереди. Буду заканчивать. Друзья, буду заканчивать. С вами был Евгений. В этот морозный день. Зайдите ко мне на канал. Какой-нибудь теплый ролик посмотрите. Или если вам хочется, посмотрите зимний ролик, но в тепле. Как вариант. Ладно, друзья. Всем удачи.